тема называется «Система выявления очагов самозагревания в основном в зерновой массы». почему вот именно зерно я выбрал? Потому что у нас рацион в основном состоит из зерна. Процентов где-то 70 нашего рациона – это зерно или изделие зерна, та же мука. То есть возникают сразу вопросы, а как правильно хранить это зерно? Большинство вот фирм, исследовательских фирм, даже фирмы, которые занимаются хранением зерна, указывают, что потери зерна при хранении составляют около 50 То есть это половина того того, того урожая, который мы собираем в принципе. Да. Для того, чтобы устранить вот такие задачи, то есть существуют разные технологические приспособления, ну в ряду того, что зерно это как бы биологический продукт считают, и он такие очень сложный для изучения, то очень тяжело предсказать, как бы, как, как, в каком состоянии будет это зерно. То есть оно портится при хранении, при разных м, показателях. То есть если вот у нас зерно будет храниться при такой температуре где-то в пределах 20 градусов и влажность его будет составлять где-то 15%, то такое зерно можно сохранить где-то око, хранить около полугода, чтобы оно не портилось. Как только влажность повышается, например, те же климатические условия, дождь выпал, снег, и где-то подмочилось зерно, то зерно начинает уже подгнивать. Возникают такие, вот, например, мы храним в емкости зерно, Например, у нас есть бочка, соответственно. Вот где-то в середине у нас возникает очаг, называем, очаг, самосогревание. Этот очаг, ну как, появляется ядро. Такое маленькое ядро, где-то испортилось зерно. Оно начинает действовать у нас весь зерновой массив, то есть на все зерно вокруг. И вследствие этого зерно начинает как бы, химические, биологические процессы идут и зерно начинает гнить. То есть сначала греться, оно греется там в пределах до 50 градусов, а после этого начинает это зерно уже гнить. Соответственно, процесс гниения остановить уже невозможно. И это гниение распространяется по всему зерну. Соответственно, все то, что мы храним, мы просто потеряем. Почему актуальна эта тема сейчас? Потому что в большинстве промышленных производственных центров у нас вот я как бы, работаю сейчас техником-программистом у нас на заводе, на борт-элеватор. Там хранят у нас зерно. У нас система термометрии, то есть это система, которая снимает температурные показатели. Висит такой маятник, на этом маятнике находится более 50 датчиков температуры, которые в каждом слое, вот бочка у нас, у нас каждый слой на каждой высоте. Замеряется определенная температура. Потом человек приходит, смотрит монитор экрана, снимает эти параметры, рисует графики и уже на основе этих графиков начинает смотреть, судить, что вот с зерном делать. Пропадет оно, не пропадет. Соответственно, риск того, то что зерно пропадет из-за того, что неквалифицированный какой-то специалист у нас сидит и занимается этим процессом, очень велик. Моя же задача заключается разработать систему, то есть я этим сейчас занимаюсь, которая будет исключать человеческий фактор и будет предугадывать, где возникает самочаг, именно та зона, где будет портиться зерно. Не так, не в момент, когда он уже возник, а именно в будущем предугадать. То есть, как исследования показали, я проводил лабораторные испытания, сделал макетную, ну, как, макетный объект, взял, получается, сделал бочку из пенопласта, ну, метр высоты, диаметр полметра, засыпал туда зерно и начал его замерять температуру на каждом уровне. Добавлял туда воды и смотрел, как зерно бортится. Мне удалось выявить некую зависимость этого сложного объекта, как можно предугадать. То есть, как так, простыми словами объяснить, система будет основана у нас, будет так же самое смотреть на температуру, но учитывать также дыхание зерна, то есть зерно еще как такой эффект как дыхание, зерно оно дышит, как и любое органическое, ну, биологическое существо, организм. И бактерии, ну, получается, само гниение – это процесс активизации бактерий. То есть зерно – это биологический продукт, внутри есть бактерии. При определенной температуре, вот как мы, люди, нам вот стабильная температура для нас нормальная – это 36,6. Так же самое влажность и воздух, например, где мы работаем помещение, техника безопасности, все это учитывает, то, что у нас было вентилирование, где-то около мет, метра в секунду воздух свежий заходил. Но так же самое и в зерно. У него есть мелкие биологические бактерии, которые при нормальных условиях, вот эти как для человека, начинают расширяться. И вследствие этого они начинают поедать зерно, и оно начинает выгорать, гнить. Для того, чтобы устранить, вот, при процессе дыхания получается вырабатывается углекислый газ. То есть мы его вот дышим, кислород потребляем. Так же самые бактерии. И чтобы правильно выявить, мне удалось составить такую зависимость от температуры и от выделяемого углекислорода. Ну, сейчас это в процессе, конечно, идет развитие, внедряется... Как бы, лабораторные установы, установки, чтобы делать. Но данная модель существует. Я думаю, что на данный момент это довольно-таки актуальная, перспективная тема и развитие в будущем. Ну, в принципе, все. Спасибо. Спасибо. Вопросы, пожалуйста. Какие у нас реальные перспективы вот применения каких-то вот технологий для того, чтобы сохранять это зерно от гниения? Ну, это, наверное, надо с самого начала начать, то Реально ли у нас это применять? Конечно, реально. Что у для нас... этого нужно? В основном для нас, ну как, ну, в первую очередь это средства, денежные средства это понятное дело. Ну, чтобы реализовать, скорее всего, это должен быть нестандартный подход к задачам. То есть вникать в каждую проблему не практически, то есть банально, как мы видим. Проблема надо решить вот так, вот, только таким способом. То есть, а искать более альтернативные подходы, которые будут учитывать и экономичность, и более гибкость. То есть Например, вот с самого начала могу сказать, у нас на заводе в ну, основном три типа зернохранилища. Это получается напольное зернохранилище, ну просто ангар, склад такой стоит, туда засыпают зерно и все. Никто ничего не следит, оно просто лежит, это для быстрого хранения, на, на месяц где-то максимум. Есть у нас механизированные склады, то есть там уже ставятся датчики температуры, которые замеряют температуру получается, краны ездят со шнейком, это такой вал с винтами, который просто, когда вот у нас склад идет, вот зерно мы туда засыпали, чтобы его разровнять полностью и замерить температуру, и уже определить. И так же самое силоса есть. Это такие огромные здоровые бочки, куда вмещается более 25 тонн. И, соответственно, у нас, например, для реализации то стоит и в Севласах, и в механизированных складах только датчики температуры. Соответственно, стоит компьютер старенький, через коробочку, такую черненькую, преобразователь поступает сигнал из датчиков, они преобразуются и записывается компьютер. На компьютере показывается график и параметры температуры. В общем, показатели. Человек сидит, просто смотрит для того, чтобы устранить, соответственно, бывают погрешности, то, что датчики срываются, там какие-то, ну, технические неполадки. Для того, чтобы как бы устранить, то, соответственно, можно, вот я предлагаю уже неоднократно, поставить еще газоанализатор. Вот, например, у нас стилась большая бочка, там есть термоподвеска, куча датчиков. Например, они есть. Вот берем мы газоанализатор в самом верхушке ставим. Так как у нас газ, это же Такое имеет свойство, как, ну, он летучий, да, летучий. Ну, он поднимается и можно проанализировать состояние, то есть по температуре и по газу, которые выделяются, проанализировать, как какие процессы происходят. То есть газ он указывает портится зерно или нет, а температура показывает где именно. Ну, в принципе, для реализации очень-таки просто. Но сложность заключается в таких системах в том, то, что есть более дешевый подход как бы стабилизации ну, температуры в силосе, например, чтобы поддерживать температуру зерна в определенных параметрах, ну, до 15 градусов. Самый простой способ – это берут снизу, ставят огромный вентилятор, он закачивает воздух с внешней среды, более охлажденной, через охладители может прокачать и по слоям ну так как между зерном есть какой-то промежуток воздух ну воздух может проходить то этот воздух начинает подниматься снизу вверх и соответственно постепенно охлаждается ну такой подход не очень хороший так как если уже возникло ядро то охлаждание охлаждает, все равно зерно сгниет вот, рано или поздно. Есть более дорогостоящий такой подход, это закачка инертного газа. Что это такое? Это такой инертный газ, он выкачивает кислород из зернового пространства. То есть, если мы не даем дышать бактериям, то, соответственно, они не развиваются, зерно не портится. Ну, извините, это, тогда при хранении это будет сильно дорого, и у нас и хлеб подорожает, и все подорожает. Соответственно, вот мой подход заключается в том, что предугадать это все. И потом найти, на основе этого преду... предположения принять решение, стоит его вентилировать или стоит там, например, выгребать, чтобы это ядро гниения просто убрать оттуда и засыпать новую партию. Ну, как-то так. В принципе, ответ да. <существует> вы, конечно, вы считаете, что при современных методах хранения портится порядка 50% зерна. Да. При успешном внедрении вашей системы, какой вы даете гарантию или процентное ну, предсказ... соотношение? Предсказать я не могу, но где-то процентов 30 точно сэкономлю. То есть процентов 80 будет храниться отлично? Да, отлично. Спасибо. Ну, да можно. вопрос? Я предполагаю, что потери зерна столь велики, что у вас возникла такая идея спасать урожай Украины. Ну, можно, так сказать. можно так сказать. Да. Что говорит об этом другие иностранные компании по хранению зерна или это ужас велосипед? Ну, как сказать? Я рынок особо не изучал, но они тоже. Они как? Я знаю, что у нас, например, германское оборудование, вот поставить, сейчас идет хороший проект, поставить новые механизированные склады. Я беру туда, вкладываю деньги и все. Насколько я понял, что из этого склада самая основная цель, это просто смена положения зерна. То есть они, то есть германцы. Объясняют это тем, то, что в основном зерно хранится в силосах, и замеры все делают и выравниваются, а силос у нас вертикальный, это бочка. Они предлагают склад, который будет горизонтально его размещать, при этом будет выравнивать зерно так, то есть все время прокачивать и воздух прогонять, и замерять параметр. То есть, в принципе, они ничего нового не изобрели по факту. То есть система контроля остается та же самая. Просто человек опять же замеряет и делает. Они просто предложили более альтернативный вариант размещения и хранения зерна. А я же предлагаю просто контролировать порчу зерна. А так. вот это совершенно система, применяющаяся во всем мире, эти силосные бочки. А вот придумать такую систему, на какой толщине расположения зерна не будет происходить процесс нагревания порчи. Ну обычно просто я так вам не скажу. Я знаю, что проанализирую много литературы, и э, у нас покопавшись вообще в отделе, в техническом отделе, и документацию прочитал. Э, анализы показывают, что в основном зерно портится в самом верхнем слое или в слое там, где досыпать зерно. То есть мы как бы при хранении, мы засыпаем туда зерно, оно, да, через вес засыпали, оно хранится. Соответственно, приходит такой момент, что надо какую-то часть отсыпать. Мы ее отсыпаем. Соответственно, какое-то зерно остается снизу. Зерно какое-то остается, оно определенных параметров температуры и влажности. Мы берем, опять же, приходит партия, заход, берем и в этот же силос опять же загружаем. Соответственно, Разности зерна идут. То, что хранилось и которое засыпается, разные температуры и влажности. И между этими стыками возникают вот эти очаги. Также очаг этот возникает сверху, когда мы засыпали, и сверху, так как у нас крыши могут там протекать или что или неправильно оно засыпается. Ну, как-то так.